Всем привет, ребята! Мы с Даником пришли посмотреть на классных, красивых животных. Сейчас я буду вам все их показывать. Вот какие-то пеликаны. Ой, такой он большой. А вот это какая красота. Кто же тут живет? Похоже, что никто. Ой, а это что такое? Ничего себе! А что это у него на шее болтается? Смотрите, там обезьяны. Вон как она держится забавно. Смотрите, она за хвост мамы держится. Полезла наверх. Это Ара, я знаю. О, это же из мультика. Как его забыла, где он король был. Господи, какой хорошенький. Ой, драка. Хавают. Я даже не заметила, что под ним лежала черепаха огромная. Летучие мыши. Страшно. Какая милая. Какая она милая. А кто у нас тут? Как же круто.